Всем привет! Сегодня давайте поговорим про то, как запоминать слова. Изучение иностранных слов является одной из самых важных и одновременно самых сложных частей изучения любого языка. Многие люди сталкиваются с ситуацией, когда они понимают грамматику, могут строить предложения, но испытывают трудности с запоминанием лексики. Слова забываются, путаются между собой или не вспоминаются в нужный момент. Это происходит потому, что простое заучивание списков слов редко бывает эффективным. Чтобы слова действительно закреплялись в памяти, важно понимать, как работает процесс запоминания и какие способы помогают сделать его более устойчивым и естественным. Один из самых распространенных способов запоминания слов – это повторение. Однако важно не просто механически повторять слово и его перевод, а возвращаться к нему через определенные промежутки времени. Такой подход называется интервальным повторением. Суть его заключается в том, что слово повторяется сначала часто, а затем все реже, по мере того, как оно лучше запоминается. Например, новое слово можно повторить через несколько минут, затем через день, через несколько дней и через неделю. Такой метод помогает перенести информацию из кратковременной памяти в долговременную и значительно снижает вероятность забывания. Еще один эффективный способ запоминания слов в контексте. Когда человек учит слово отдельно от предложения, ему сложно понять, как именно это слово используется в реальной речи. Гораздо полезнее запоминать слова в составе фраз или коротких текстов. Контекст помогает увидеть значение слова, его стилистическую окраску и типичное сочетание с другими словами. Например, вместо того, чтобы учить слово «решение» отдельно, лучше запомнить выражение «принять решение» или «найти решение проблемы». Так слово сразу связывается с конкретной ситуацией и становится более живым. Многие люди хорошо запоминают информацию с помощью ассоциаций. Этот метод основан на создании связи между новым словом и уже знакомым образом, звуком или ситуацией. Ассоциация может быть логичной или же странной. Главное, чтобы она вызывала яркую картинку в голове. Например, иностранное слово можно связать с похожим по звучанию словом родного языка или с личным опытом. Чем эмоциональнее и необычнее ассоциация, тем выше шанс, что слово запомнится надолго. Визуализация также играет важную роль в процессе запоминания. Если человек видит слово и одновременно представляет предмет, действие или ситуацию, связанную с этим словом, память работает активнее. Полезно использовать картинки, схемы или даже простые рисунки. Например, при изучении слов, связанных с домом, можно представить конкретную комнату и мысленно разместить в ней предметы, называя их на иностранном языке. Такой метод особенно хорошо подходит людям с развитым визуальным мышлением. Некоторым учащимся помогает метод карточек. На одной стороне карточки пишется слово на иностранном языке, а на другой – перевод или объяснение. Карточки удобно использовать для повторения в любое свободное время – в транспорте, в очереди или во время короткого перерыва. Важно не просто смотреть на карточку, а пытаться вспомнить значение слова до того, как перевернуть ее. Такой активный подход тренирует память гораздо лучше, чем пассивное чтение. Еще один полезный способ – это использование слов в речи и письме. Когда человек начинает сознательно применять новые слова в своих предложениях, они быстрее становятся частью активного словарного запаса. Можно писать короткие тексты, дневниковые записи, комментарии или просто проговаривать предложения вслух. Даже если сначала это кажется сложным, регулярная практика помогает преодолеть страх ошибок и закрепить лексику. Ошибки в этом процессе являются нормальной частью обучения и не должны останавливать. Аудиальное восприятие также важно для запоминания слов. Прослушивание подкастов, диалогов, аудиокниг и песен на иностранном языке помогает привыкнуть к звучанию слов и их интонации. Когда слово воспринимается не только визуально, но и на слух, оно запоминается прочнее. Полезно повторять слова и фразы за диктором, стараясь копировать произношение и ритм речи. Это не только улучшает память, но и развивает навыки говорения. Некоторые люди предпочитают группировать слова по темам. Такой подход помогает структурировать лексику и видеть связи между словами. Например, можно учить слова по темам еда, путешествие, работа, эмоции. Внутри каждой темы слова поддерживают друг друга и легче вспоминаются.
Однако важно не перегружать себя слишком большим количеством слов сразу, чтобы не возникло ощущение хаоса. Важно учитывать и индивидуальные особенности памяти. Одним людям легче запоминать через чтение, другим– через слух, третьим– через движение или действие. Например, можно сопровождать изучение слов жестами или действиями, особенно если речь идет о глаголах. Такой телесный опыт помогает создать дополнительную опору для памяти и делает процесс обучения более активным. Не стоит забывать и о регулярности. Лучше учить немного слов каждый день, чем пытаться запомнить большое количество за один раз. Постепенность снижает усталость, помогает сохранять мотивацию и делает процесс более устойчивым. Даже всего 5 новых слов в день при регулярной практике могут дать заметный результат через несколько месяцев. Также важно эмоциональное отношение к процессу. Если изучение слов воспринимается как скучная обязанность, эффективность снижается. Гораздо лучше выбирать материалы, которые действительно интересны. Книги, фильмы, статьи или видео на темы, близкие человеку. Когда слова связаны с личными интересами, они запоминаются быстрее и используются охотнее. Универсального способа запоминания иностранных слов не существует. Каждый человек со временем находит методы, которые подходят именно ему. Чаще всего наилучший результат дает сочетание нескольких подходов: повторения, контекста, ассоциаций, практики и регулярности. Запоминание слов– это процесс, который требует времени и терпения, но при правильном подходе он становится более осознанным, эффективным и даже увлекательным.